Ява 634. Стучала вилка на ямках. Вот это вот набалдашник стоял вот таким вот образом. Вот, закручен. Хотя должен стоять вот так вот. Вот этот вот усик, специально предназначен, чтобы в стакане фиксироваться. Он фиксируется в стакане, и тогда можно зажать болт. Таким образом он не фиксируется и может вращаться. Вы не зажмете и будет стучать, как было у меня. Собирайте правильно вилки.